Основа работы камина. Здесь лучистое тепло отсюда выходит. Здесь держит арка. Дальше. Вот это будет напряжено теплом. Основное напряжение будет на эту стенку, на заднюю и на боковые. Правильно? Отсюда будет излучение с портала выходить на комнату. Вот. Чтобы они не перегревались, и чтобы вообще КПД камина хоть какой-то был, кроме вот этого просто лучистого банально тепла, получается, здесь делается вход воздуха. Конвекция. Внизу вход воздуха, а здесь вот сейчас, каким мы решили? 16-м рядом, да, будет выход этого воздуха. Здесь воздух нагреется от этого шамота. Вот здесь дрова его нагреет, этот шамот. Здесь воздух нагреется. И будет здесь подниматься и сюда вот выходить. То есть это уже не просто тупо камин банально, а это уже камин, который что-то дает. Дает он уже ощутимое тепло. Вот. Заднюю стенку почему так не делают? В принципе, можно было бы заднюю стенку тоже так сделать с конвекцией, да? Но дрова бросают, стенку сдвинут. Стенку сдвинут, здесь может продымить. Вот, в принципе, и все. А так сейчас здесь перевязочка идет, и все. Нормально. Вот эта стенка держит. Получаем так, клади сверху кирпич, по факту, чтобы он был. Сверху как? Ну, разверни. Чтобы он тычком вставал туда, куда нужно. Вот, тычком туда прислони, а здесь будет снизу угол. Тычком, к тычку. Да. Вот так он будет здесь стоять, верно? Угу. Дальше внутрь. Ой. Вот, а теперь правой рукой отмечай снизу карандаш. Угу. На раствор там, да? Все понял. Это и будет. Привет. Вот теперь мы делаем окна для выпуска теплого воздуха. То есть вот эти конвектора. Вот там вход внизу. Здесь выход. Это будет входить воздух возле пола, нагреваться о футировку камина и выходить сверху. Вот в эти окна вентиляционные. Сзади наклонная стенка продолжается, чтобы отражать инфракрасное тепло в комнату, а не вверх. Это называется зуб. Здесь начинается защита лицевой поверхности, заодно постепенно эта защита превращается в опору передней стенки, потому что здесь выпускается полка, потом будет сужаться камин. Вот так тихонечко. Поскольку здесь холодно, на ночь ставим сушиться с помощью инфракрасника. И протягиваем по диагонали, да, их. Вот такие хвостики, уголочки. Очень удобно. Фирма Литком. Резьба, конечно, прорезана не до конца была. С этим мы справились, сделав земковку большим сверлом с обратной стороны. И вот так они крепятся. Готовенько. Отлично. Теперь наши дверки закреплены. Углы идут вверх. Экран подняли еще выше, чтобы потом стена готовая камина не мешалась. Устанавливать экран. Термозащиту. Тепленькая. Ну, конечно. Что она сразу? Эта штука что ли снимается вот это? Она снимается, и там можно даже трубу потянуть. У нас теперь есть камин. Раньше у нас никогда камина не было, тем более такого красивого. У друзей я видела камины, но они все были какие-то бежевые, маленькие. Из них всегда выпадали кирпичи. А теперь у нас камин, почему? Просто камин для музея болот. Конечно, может это нонсенс, что в музее болот камин. Но надо же, чтобы посетители музея как-то обогревались. А сюда мы поставим разные изображения болотных жителей. Журавлей, сов, лягушек.
Будет очень здорово. И очень красивый кирпич как раз будет символизировать землю и болото. И спасибо вам огромное, у нас никогда такой красоты не было. И ребятишек вам можно провести будет. Детишек можно привезти, у нас экскурсии все бесплатные. Вот, и ребятишек у нас бывает много. Может быть, нам удастся открыть музей болот к Дню водно-болотных угодий 2 февраля. Может быть, нет. Но в Первомай мы откроемся точно. Здесь будет экспозиция, вообще красота. Тут плазму повесим. Там будет фотовыставка наверху. Там будет тепло везде. В дальнейшем наверху, поскольку теперь у нас отопительные приборы есть, будут ночевать студенты, которые к нам приезжают на практику по стендам, такие как сундуки. В общем, помещение стало жилое и красивое. Была просто коробка. Ну, спасибо вам. Очень приятно было у вас работать, делать печь. Ну, мы рады. Оправдалось ожидание? Да, нет, вообще они не оправдались. Я когда себе даже не представляла такого. Я не представляла себе такого. Я не представляла себе, что бывают такие вьюшки. Я даже не знала, что такие бывают закрытые отверстия. Про такие печки я даже таких и себе тоже не представляла. Вообще ничего не представляла. Я думала, это что-то ужасное, топорное такое стоит, кривое, а оказалось очень красиво. Ну, все, теперь здесь будет тепло. Да, спасибо большое. Спасибо вам. Спасибо. Надеюсь, что еще вот мы все-таки сможем Да, приглашайте и русскую печку. еще русскую печку. Пойдемте, конечно, сфотографируем все печки.